Всем привет! Меня зовут Елена, и если вы видите перед собой изображение парусника Alltriolis, значит это третья запись моего бортового журнала по этому проекту. За время моего отсутствия на канале картина, конечно же, вышивалась, она не стояла в долгострое, просто, как я уже говорила в своем последнем видео, у меня не было возможности снимать. Сейчас такая возможность появилась. И я решила показать, что же я вышила за все это время. Вот, а вышила я, сейчас я вам покажу. Значит, если на последний момент второго отсчета я была где-то вот здесь, вот тут были вышиты у меня вот эти вот облака, вот так вот я только дошла до носа почти, то сейчас я уже вышила полностью вот столько. Вот столько на картинке. Вот, у меня уже появились паруса, море с солнечной дорожкой. Так это все красиво выглядит, я очень довольна, вышивкой наслаждаюсь. Вот, сейчас я вам покажу сначала, как у меня тут все организовано. Так, пока картинку так положим. Сейчас я покажу небольшую организацию. Вот так вот у меня организованы ниточки в коробке. Обычная крышка от коробки обувной. Я их так нитки сложила. Мне очень удобно находить нужный мне номер. А пока картина не вышивается, все эти планшетки лежат в оригинальной упаковке от набора. Итак, сейчас я вам покажу, что же у меня получилось на конве. Так, коробочку убираем. Это убираем. Та-дам! Вот такая вот красота. Вот мое море. Вот видите, паруса уже появились, и бушприт, который на носу. И вон там дальше солнце, даже солнце настоящее отражается. Так, поскольку у меня канва была закручена, то появился залом, но я думаю, что он разгладится. Больше никаких изломов здесь нет, и просто видны следы от маркера. Ну, я это думаю, все тоже все отстирается, все отойдет, и все будет очень даже красиво. В общем, я когда развернула, я прям ахнула. Если уже сейчас так красиво, то что будет, когда картина будет полностью готова. Здорово. Сейчас я на какое-то время отключусь, подниму камеру и покажу вам все это сверху. Все равно целиком все не поместилось, но вот где-то с такой высоты уже можно видеть общую картину. Здорово получается все. Те облака как настоящие. Там у горизонта то ли горы, то ли тоже облака. Я больше склонна думать, что это горы. Где-то далеко-далеко какой-то остров появляется на горизонте. И паруса, треугольные паруса моего парусника. Волны, море спокойное. Парусник вышел под попутным ветром, рано утром, куда-то в неизвестность. Солнце. Вот такая вот красота у меня выходит. Ну что ж, на этом все. Большое спасибо за внимание. Всем пока и всем попутного ветра в ваших работах.